Там же ясно написано, первые дни по дому быстро не ходить, чайник не включать. Когда чихайте, открывайте дверь, чтобы давление на стены не создавать. Клей еще не схватился, это нанотехнология, это же должно быть понятно, а? Вы вот это все соблюдали? Подожди, вы что, угораете? Вы не соблюдали, наверное. Человек говорит, мастер. Инструкция к дому? Вы серьезно? Конечно, Какая конечно. инструкция? Это же дом. Это не миксер. Зачем нам инструкция? Мы в нем жить собираемся. Вы сейчас скажите, что его надо включить, выключить, и тогда он будет функционировать. Ну вот, а говорите, не читали Да инструкции? ничего, издеваться.